Надежда Ебова, и сегодняшняя зарядка полиглотом посвящена развитию экстрасенсорных способностей. Конкретная проблема. Когда я читаю на иностранном языке или смотрю фильм какой-то, в частности на французском, я встречаю новое слово, и мне нужно выяснить его значение. При этом я не могу залезть в словарь, потому что его просто под рукой нет, мне лень. Что делать в этой ситуации? Как вы поступаете? Напишите, пожалуйста, ваши комментарии. Разумнее тренировать свой навык понимания из контекста, то есть из окружения слова. И я выполняю 3 упражнения, которые помогают развить именно эту способность. Понимание нового значения слова из его окружения. Из его окружения в предложении, в абзаце, в тексте. Всего лишь 3 упражнения. Я сегодня с вами ими поделюсь. Оставляйте, пожалуйста, свои комментарии, какое кажется вам наиболее эффективным, интересным, понятным. У меня есть свое любимое, это 3-е. И внимание на экран. Первое упражнение, которое тренирует способность угадывания нового слова из контекста, а не глядя на его форму. Значит, нужно нам всего ничего, какой-нибудь текст на изучаемом иностранном языке. Я, например, беру любой журнал на французском. И после этого мы подготавливаем этот текст для тренировки. Выписываем те слова, которые мы хотели бы узнать, те значения, которые нам бы хотелось выяснить, на отдельный лист в произвольном порядке. И вместо этих слов в тексте мы делаем пробелы. Я делаю, если прям в журнале, то делаю с помощью корректора. Если на компьютере распечатываю текст, то, соответственно, убираю это в текстовом редакторе. После этого мы вместо пробелов должны поставить конкретное слово и попытаться объяснить его место и как же в целом переводится предложение или абзац, и вообще для чего нужно это слово в конкретном тексте. Таким образом, тренируется именно угадывание значения слова из его окружения. Вот такое первое упражнение, которое я хочу вам рекомендовать, что ли, да, проверь на себе, вот что я делаю. Второе упражнение, которое я делаю для того, чтобы тренировать свой навык угадывания новых слов, я беру опять же текст. Я очень люблю журналы, потому что в них уже текст очень хорошо структурирован, выделен, уже вся работа проделана за нас. И я выбираю в статье те слова, которые я бы хотела выяснить их значение. И после этого я выписываю предложение с этим словом, пытаюсь догадаться, что же, как же оно переводится. Получается это у меня или нет. Дальше я пытаюсь догадаться уже по абзацу с этим словом. И, наконец, по статье в целом. Я читаю всю статью в целом и пытаюсь понять, что же означает это конкретное слово в целой статье. То есть фактически я расширяю свой контекст от одного предложения до абзаца и до целого текста. При этом здесь, конечно же, мне кажется, больше тренируется мое внимание, моя догадка. Если уже читать весь текст, уже сложнее догадаться о значении конкретного слова в конкретной маленькой части текста. Поэтому удобнее начинать, когда ты угадываешь просто значение слова в предложении. Но это тоже очень полезная работа, именно приучает тебя обращать внимание, какое место занимает конкретное слово в тексте, и понять тоже для себя, что даже если ты не знаешь несколько слов, то от этого понимание всей статьи от тебя не скроется. Эти упражнения, мне кажется, будут полезны именно тем, кто сдает международные экзамены или тест ЕГЭ, и вот там есть задание, пожалуйста, укажите значение конкретного слова, выделенного в тексте. Когда ты начинаешь в панике смотреть на это слово, пытаться вспомнить что-то, что вроде бы ты должен знать, на самом деле нужно посмотреть на предложение в целом и на маленький кусочек этого текста в целом и задать себе конкретный вопрос, кто что делает. То есть найти виновный не в себе, что вы не выучили конкретное слово, скорее всего, вы не должны были его знать, а найти просто, что в предложении означает конкретно, о чем идет речь в предложении и в этом абзаце, на который вы обратили внимание. Итак, кто что делает. Дальше уже становится картина яснее, можно перейти где, когда, почему, как и так далее, если у вас есть время. Но, в принципе, если даже вы уже разобрались примерно, кто что делает, то уже можно понять, как он это делает, с какими эмоциями. Скорее всего, слово, которое вам требуется угадать значение, оно просто будет показывать просто какую-то окраску, что ли, да, эмоциональную.
а никак не нести в себе самую существенную информацию. Поэтому для того, чтобы тренировать этот навык «кто что делает», необходимо брать вот такие небольшие статьи. Обычно я люблю выбирать статьи, где есть мнения различных экспертов. И что мы делаем? Берем вот этот абзац и про конкретного человека или про конкретную компанию читаем очень внимательно и потом по косточкам разбираем. Например, вот Гаранс Иварно. Так удивительно, потому что последний раз, когда я была в Париже, встретила я вот эти как раз мультиплексы для семей, Happy Families, где люди могут прийти, оставить своих детей, чтобы они там участвовали в различных ателье образовательных, а в это время сделать себе маникюр, педикюр, там воспользоваться услугами остеопата и даже сходить на спид-дейтинг, на какое-то свидание, если там они разведены и хотят уже найти новую себе пару. И вот я читаю про нее текст, и я задаю конкретные вопросы. Соответственно, кто является автором этой идеи мультиплекса для семей? Значит, сколько ей лет? Значит, что она делает? Как они это делают? Где это они делают? Сколько это стоит? И так далее, и так далее, и так далее. Вот эти вопросы я задаю себе сама. И я нахожу на них ответы. Как вроде бы какой-то Шерлок Холмс и дедуктивный метод, что ли. И на самом деле вот этот навык, он уже не дает возможности растеряться в ситуации стресса, в ситуации экзамена, когда вроде бы всю вину нужно знать и брать на себя, потому что вроде бы ты все должен был уже знать и выучить. Это невозможно, когда ты изучаешь иностранный язык. Вот такие 3 упражнения я выполняю для того, чтобы угадывать новые слова. И плюс я очень люблю еще игру одну, которую я тоже хочу с вами поделиться. Это игра Free Rise. Я даю ссылку на сайт. Идея этой игры очень простая. Вы тренируете английский, там есть, по-моему, испанский, и есть даже, по-моему, математику можно там тренировать, и искусство, по-моему. В общем, вам даются вопросы, вы даете ответы. Если вы даете правильный ответ, то есть горсточка риса падает в специальную глиняную чашечку на компьютере. На деле же якобы вы собираете рис для тех, кому это действительно нужно. И, соответственно, после этого спонсоры этого проекта, как правило, это компании достаточно известные, типа Microsoft и так далее, они покупают вот собранный рис и отправляют его тем именно нуждающимся в странах, где есть какие-то проблемы. И вот мне кажется, это самое лучшее времяпровождение. Такие упражнения я делаю, в такие игры на компьютере я играю. С вами была Надежда Ебобот. Обязательно пишите, если у вас есть какие-то комментарии, ставьте лайки, обязательно буду очень вам благодарна, потому что на самом деле очень приятно. Поэтому, если вы находитесь в первой, даже хотя бы сотне тех, кто смотрит, поставьте, пожалуйста, лайк. С вами была Надежда Ебобот, и увидимся в следующий раз.